несколько слов о тех инструментах, которые сегодня здесь мы представляем. Индийская музыка очень ритмичная, и перкуссионные инструменты там невероятно разнообразны, но, наверное, король этих инструментов — это табло. вот Алексей у нас играет на таблах, это двойной барабан, сейчас он издаст несколько звуков. Табло – это, в общем-то, говорящий барабан, он может издавать разные высоте звуки, и искусство это очень тонкое, а некоторые сравнивают звук таблы с биением, например, человеческого сердца. Это очень благоприятное искусство. Тот, кто играет на таблах, как правило, этот человек ну, очень благоприятный, потому что это искусство способствует здоровью, равновешенности. Также барабан, который называется дволок. Лена играет на дволок. Пару звуков. Также индийская гармошка. Это традиционный э, инструмент, который пришел в Индию э, через европейские корни, какие-то, но виды изменились в Индии. Также сегодня вы видели э, тамфуру, это вообще особенный инструмент, э, и она похожа на еще один инструмент, ситар, который, я надеюсь, вы тоже услышите, может быть, даже в этом зале. Это особенный инструмент, на котором играют раги только. Вот, Но Вообще индусы очень непосредственные люди, они перенимают все хорошее, поэтому верняли и наши гитары, и все что угодно благоприятное. И я надеюсь, что мы у них продолжим принимать тоже все хорошее и здоровое. А сейчас про ш... песня э, Шупхансвага там. Это песня уважения, это лиричная песня.